Эта история всколыхнула людей со всего мира. Этот ролик про абьюз собрал 43 миллиона просмотров, а под ним комментарии на совершенно разных языках. Само видео длится больше минуты, а герои не произносят ни слова. За счет чего такой контент стал виральным? Главный секрет этого видео в том, что историю не рассказали, а показали. Этот прием используется в кино, в книгах и в сериалах. Все это видео — это словно салат оливье из триггеров. Что еще здесь цепляет и задевается живое, читай в описании и используй для своего контента.